Всем привет! Вы на канале Варанча. Меня зовут Вова. Это Катя. Привет! И сегодня мы решили отправиться в один из самых больших продуктовых магазинов Пунта-Каны. Посмотрим, какой там выбор товаров, какие цены, ну и как выглядит вообще сам торговый центр. Поехали! Вообще в Пунта-Кане находится 3 больших торговых центра, ну, по крайней мере, по местным меркам, и 2 из них расположены недалеко друг от друга, буквально в 5 минутах ходьбы. Я сейчас нахожусь возле торгового центра под названием Джумбо. Недалеко от Джумбо, и если пройти в ту сторону и обойти Бургер Кинг, находится торговый центр под названием Сан Хуан, внутри которого расположен продуктовый магазин Пола. На самом деле в магазине Пола цены на продукты гораздо ниже, чем в Джумбо, качество товаров тоже отличается. Но мы решили снять видео с магазина Джумбо, потому что этот торговый центр намного больше, и выбор товаров в этом торговом центре также гораздо больше, чем Пола. Здесь есть камеры хранения, где можно оставить сумки. Давай сюда вниз поставим. Она влезет. Взяла? О. Здесь в магазине есть отдел с техникой. Посмотрим, например, сколько стоит утюг. Сейчас курс $1 это 54,60 песо. Ну вот, например, утюг стоит 1995 песо. Есть стиральные машинки. Мини-плита 1885 песо. Чайник. Мы, кстати, когда сюда прилетели, тоже долго искали хороший чайник. Ну, вот, например, что-то наподобие такого. Чайник стоит 4295 песо. Посмотрим, что там дальше. Холодильник стоит 28,995. Телевизоры. Вот такой телевизор стоит 47 тысяч песо. Сейчас там дальше идут отделы с бытовыми вещами. Отвертки, шланги, посуда, лампочки, выключатели. Вообще, если вы приехали в магазин и целью вашей поездки является приобретение каких-то бытовых вещей, ну, например, там шторы, посуда, не знаю, швабра, веник, то лучше поехать в китайский магазин. В Пунта-Кане есть район, называется Фриуса, где в основном живут местные жители. И в этом районе находится несколько китайских магазинов, и цены там гораздо дешевле на все такие вещи. Я в примечании после видео, точнее под видео, приложу ссылку, где находится этот магазин, чтобы вы могли найти на картах Maps.me. Например, пластиковая посуда, контейнер стоит 210 песо. Здесь есть полотенечки, коврики. Ну, например, самое необходимое полотенце. Полотенечко стоит 625 песо, поменьше размерами стоит 105 песо. Вешалки. Кстати, вешалок очень много. Все прошлые разы, когда мы приезжали, их здесь было намного меньше. Ну, допустим, самые простые вешалки стоят 135 песо. Например, пачка ручек мы покупали для работы, стоит 130 песо. Самые простые обычные ручки. Карандаши 115 песо. Спортивный инвентарь
Ну, посмотрим, кстати, сколько стоит мяч баскетбольный. Мангал. Например, такой мангал стоит 7895 песо. Да, кстати, самое интересное, то, что местная валюта называется песо и пишется как 3 буквы ДОП, но здесь везде на все продукты в магазинах цены указаны со значком доллара. Баскетбольный мяч. Микаса. 765 песо стоит баскетбольный мяч. Пойдем посмотрим продукты. Здесь в Джумбо также есть отдел с детскими игрушками. Так. Водный пистолет. Водный пистолет стоит 895 песо. Ну, переносное креселко, допустим, стоит 4975 песо. Здесь также есть отдел с одеждой. Кстати, это еще одно отличие между Джумбо и магазином Поло. В Поло вообще нету одежды. Здесь можно посмотреть одежду, обувь. Ну, все на самом деле очень просто. Допустим, якобы типа кропсы на высокой подошве. Такие-то пули в этом магазине стоят 595 песо. Здесь детская одежда, там дальше уже одежда для взрослых. Ну вот глянем, сколько, например, футболочка стоит. А если вы оказались в Доминикане, у вас совсем нету денег, можно приодеться прямо здесь. Ну, футболочка, цена 575 песо. Пойдем дальше. Так, здесь отдел гигиены. Посмотрим, сколько стоит шампунь. Кстати, нам надо купить шампунь. Так, крема и все остальное. Ну, например, дезодоранты. Мужской дезодорант стоит 194, вот Акс, например, 194 песо. Баночка дезодоранта. Мыло мы обычно покупаем жидкое. Вот Лидер, самое простое, но очень вкусно пахнет. Такая баночка мыла стоит 99 песо. Вот, кстати, шампунь. Насчет шампуня, здесь разный объем. Допустим, чаще всего я беру вот такой. 700 мл такого шампуня стоит 450 песо. Поменьше 375 мл стоит 333 песо. И самая маленькая баночка 180 мл стоит 188 песо. Мы еще выбрали не совсем удачное время для похода в Джумбо, потому что сегодня суббота и здесь очень-очень много людей. Очереди огромные. Так, зубные щетки. Вот, например, сейчас тренд деревянные зубные щеточки. Две щеточки стоят 304 песо. Такого плана щеточки стоят 229 песо. Зубная паста. Нам, кстати, надо купить зубную пасту. Зубная паста. Ну, допустим, Colgate, хорошая паста, стоит 329 песо. Вот. Так, что здесь? Ушные палочки. Баночка ушных палочек. Здесь, кстати, цены нету. Удобно, да, то, что в Джумбо здесь специальные аппараты. Я сейчас покажу, как они выглядят. Можно просто подойти и проверить цену, если вдруг на какой-то товар вы не можете найти ценник. Сейчас. Ну вот, я его нашел. Прикладываем штрих-код. Так. 154 песо стоит баночка с ушными палочками. Влажные салфетки. Да, кстати, в Поло нету влажных салфеток, таких, как мы все обычно покупаем. И как-то странно, их здесь сейчас тоже нету. Да, кстати, я еще хотел сказать, что мы находимся на острове, и не нужно забывать о том, что здесь бывают большие перебои с поставками товаров, например, определенных. Дальше, когда мы пойдем в мясное отдел, я покажу сосиски, мы обычно покупали. Было такое, что мы не могли их месяц найти, потому что их не было, а потом они опять неожиданно появились. Так, туалетная бумага. Мы возьмем туалетную бумагу, обычно мы покупаем вот такую. 12 рулонов туалетной бумаги стоит
59 песо. Решил еще показать, что, например, маленькая упаковка 4 рулона туалетной бумаги стоит 94 песо. Памперсы. Памперсы 793 песо. 28 штук. Ладно, мы в этом особо не разбираемся, пойдем дальше. Какой крутой чувак пошел. Нам нужны бумажные полотенечка. Да, здесь очень много еще одноразовой посуды разной есть. Стаканчики. Так. Полотенчики. Какие мы брали в прошлый раз? Ты помнишь, какие мы брали? Да, вот лидер мы брали. 69 песо стоит рулон бумажных полотенчиков. Возьмем 2. Оп. Так, это мое самое любимое пиво Корона. Сейчас Корона стоит 99 песо, но на самом деле оно стоило дороже. 120 песо это стандартная цена. Интересно то, что несмотря на то, что мы находимся недалеко от Мексики, цена на Корону достаточно высокая. Ну, потому что, например, в России, в Украине Корона стоит дешевле. Не знаю, с чем это связано. Сейчас посмотрим, что здесь за крепкий алкоголь. Так, ром. Вот. 3 основных вида рома. Это Бругаль. 0,7 стоит 619 песо. Дальше идет Барсело. Несколько разных видов. Барсело цена начиная от 500 песо и заканчивает от 600 и так далее. Тоже 0,7. Есть Оливер. Вот, вкусный ром Оливер. Цена на Оливер сейчас 700 песо. И, кстати, вот есть еще один классный ром, он называется Контрабанда. Этот ром стоит 0,7 800 песо. Здесь вино. Бутылочка вина стоит 700 песо, 800 песо за 750 миллилитров. Так, пойдем дальше. Например, Кока-Кола. Вот акция. Литровые 2 баклажки. Покупаешь 2, цена будет 89 песо. Баночка сока стоит 74 песо. Литровая. Здесь отдел со специями. Я покупаю здесь огурчики соленые. Вот, баночка соленых огурчиков. Так, а какую же мы брали в прошлый раз? По-моему, это она. Так. Баночка огурчиков стоит 269 песо. 473 миллилитра. Возьмем такие. Да, мы возьмем здесь кетчуп. Так, нашего кетчупа не... О, есть наш кетчуп. Так, мы покупаем Хайнс или Хайнс, как правильно, томатный кетчуп. 397 грамм. Такая упаковочка кетчупа стоит 84 песо. Я нашел соль. Баночка соли стоит 53 песо. Сейчас акция 49. Так, здесь отдел с кофе. На самом деле я не знаю, что порекомендовать, потому что я не особо пью кофе. Ну вот, говорят, Санто-Доминго. Классный кофе. Цена 324 песо, 453 грамма. Да, здесь есть Нескафе. Маленькая баночка Нескафе, 50 грамм, стоит 189 песо. Мед, искусственный мед. Ну, допустим, маленькая баночка меда стоит 179 песо. Здесь есть даже вот такой. Ну, например, пакетик сахара 2 либры стоит 60 песо. Здесь все измеряется в либрах. 1 либра это 453 грамма. Так, здесь у нас морепродукты, рыба, красная рыба. Вот, например, салмон, лосось стоит 100 грамм 649 песо. Да, здесь морепродукты на самом деле очень дорогие. Как ни странно, несмотря на то, что мы находимся на острове, цены на все просто космические. Ну, я имею в виду в плане морепродуктов. И мы, кстати, ни разу не покупали, потому что, да, покупали. Один раз мы на Новый год купили креветки и морепродукты, и потом себя неважно чувствовали. Сейчас покажу наши любимые сосиски. Очень сложно было найти что-то вкусное здесь, но мы это сделали. И наших сосисок нету. Это то, о чем я говорил, что на острове бывают перебои и сосиски могут не приезжать.
Там нет наших сосисок. Здесь продается виноград. Так, вот такая баночка винограда. Стоит 302 песо. Здесь разный полуфабрикат, все замороженное. Разные салатики, картошечка. Наггетсы. Вот упаковка наггетсов. Наггетс веджи, это вегетарианские наггетсы, 389 песо. Вот обычные наггетсы. Обычные наггетсы стоят 124 песо, 500 грамм. Что мы готовим? 230 отбивные свиней, это свинина. 238 грамм, 200, грубо говоря, 240 грамм, стоит 280. Ага. Кусочек хороший, я его возьму, и говядину. Говядина 240 грамм, 313 песо. Фарш мы здесь в последнее время не берем, потому что много раз мы его брали, а он был с таким запашком, как будто изначально был упакован испорчен. Но здесь стоит килограмм, грубо говоря, 211 песо. Цена, в принципе, нормальная, но фарш мы будем брать в поло. Здесь очень много котлеты, сосисок, в основном колбаса здесь, она сырая. Это все надо обжаривать. Котлеты готовы, очень удобно для тех, кто не хочет заморачиваться. 251 песо. Есть такая, может быть, такую взять? 359 долларов. Ой, песо. Это окорочок. Окорочок стоит 146. Ножки куриные бедра стоит 189 за килограмм 800. Целая курица стоит 268 песо. Мы обычно покупаем вот такое сливочное масло. 200 грамм стоит 294 песо. Здесь дальше йогурты. Чаще всего берем вот такие йогурты. 42 песо стоит баночка йогурта. Здесь еще очень классные йогурты. Я знаю, кто заценит. Мистер Рафик, вам привет. Вот такой вот набор. Здесь 6 штучек. Но такой набор стоит 300 песо. Как пудинг, например, шоколадный, ванильный. Так, здесь есть резаный сыр. Сейчас возьмем кусочек. Опа, отдыхает. И колбаса нарезанная. Колбасу уже все разобрали, потому что суббота. И вот сыр. Ну, например, пару кусочков сыра стоит 50 песо. Это очень маленький. Вот. Обычно мы где-то вот такой берем. 220 песо. Здесь 300 грамм. Катя покупает колбасу. Что это? Я взяла ветчину. 131. Ветчина 131 А еще песо, здесь есть 219 грамм. колбаска. Вот она. Вот так. Самая дальняя получается. Очень вкусно на бутерброде. Так, здесь овощной отдел. Помидоры. Все измеряется в либрах, как я уже говорил. 1 либра, это 450 грамм. 450 грамм помидор стоит 32 песо. Здесь есть перец. Так, перец стоит 89 песо, зеленый перец. И 99 песо стоит красный перец. Там есть желтый. Морковка. Морковка стоит 28 песо. Огурцы. Мы покупаем обычно вот такие огурцы. Да, такие огурцы стоят 53 песо. Здесь мы еще возьмем лучка. Так, лучок. Вот такой вот лучок. Он нам подойдет. Так, 29/04. Такой лучок стоит 30 песо. Так, здесь у нас фрукты. 1 либра киви стоит 142 песо. Нектарин
только ценника нет. Апельсины 78 песо, яблоки 84 песо. Виноград я уже показывал, 329 песо. Здесь в Джумбо еще готовят разные тортики, пироженки, кексы. Вот мы обычно покупаем такие кексы. 99 песо стоит баночка кексов. Так, здесь у нас яйца. Например, вот такая упаковка яиц стоит 189 песо. Но мы обычно покупаем закрытые. Что-то наподобие вот этого. 154 песо. Здесь продаются кокосы. Только нету ценника. Арбузы. И ананас. Одна штучка ананаса стоит 65 песо. Хотел еще показать, сколько стоит хлеб. Здесь вот такие стоечки с хлебом. Мы обычно покупаем вот такой хлеб. Вот он, резанный тостовый хлеб, 109 песо. Подсолнечное масло 170 песо, 1 литр. Так, здесь продаются консервы. Мы обычно покупаем вот такие. Возьмем 2 штуки. 69 песо стоит одна. Это консервы с тунцом. Так, здесь у нас хлопья. Мы обычно покупаем вот такой вот Nesquik. Большая упаковка 530 грамм. Она стоит 294 песо. И молоко. Вот такое молочко мы все время берем. 1 литр стоит 64 песо. Средняя пачка стоит 104 песо. Большая пачка стоит по 319. Упаковка печенья Орео 94 песо. Упаковка Твикса стоит 369 песо. Большая. Желебомчики мы обычно берем вот такие. 80 песо упаковка. Здесь также в Джумбо есть сигарный отдел, где можно купить сигареты, сигары посмотреть и стики для Айкоса. Самое интересное то, что здесь на кассе можно рассчитываться не только в местной валюте песо, здесь можно еще рассчитываться в долларах, и они принимают карту. Единственное, что нужно быть внимательным, если оплачивать в долларах, потому что у них здесь свой курс, и здесь нигде не написано, какой у них курс. Каждый день он меняется. Один день они могут принимать по 50, 53, 54. В общем, он каждый раз разный. Удобно то, что в Пово, например, на кассе есть специальные таблички, на которых указан курс, по которому они сегодня меняют иностранную валюту. И здесь на кассе всегда есть парнишки, которые складывают продукцию в пакеты. Но что-то в этот раз этот чувак складывать ничего не захотел, да. Он, наверное, видит, что мы его снимаем, потому что обычно за такую услугу они просят 1 или 2 доллара. Ну, не просят, но принято оставлять. И вот, кстати, здесь видно, как эти ребята собирают пакеты. Они могут их отнести к машине даже. В общем, помогают. Здесь есть еще такой кафетерий, где можно покушать. Ну что, друзья, наш выпуск подходит к концу. Мы вышли с магазина Джумбо. Обычно в этом магазине средний чек у нас получается в районе 100 долларов. Этих продуктов хватает где-то на неделю, если особо не шиковать и не покупать там много сладкого и так далее. Надеюсь, что это видео было полезным для вас, для тех людей, которые собираются переехать в Доминикану. Возможно, вы хотели знать, какие здесь цены. Сможете посмотреть заранее. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До скорых встреч!